Добрый день, уважаемые белорусы! Приветствуем вас в салоне отопительного оборудования Котлов Бай. Сегодня у нас новинка, уже вторая за последний месяц. Сначала у нас появилась метабеловская печь Дунай, по которой мы снимали видео на прошлой неделе. Сегодня печь метабел под названием Лиман. Это новая разработка завода. Подобных печей не было в принципе. То есть чем уникальна эта печь и чем она отличается от вообще печей каминов, которые выпускает этот завод. Ну, во-первых, она, как это назвать, подвесная, стеновая. То есть эту печь можно установить на стену. В комплекте поставляются кронштейны, то есть на задней части ставятся два профиля, и через них к стене можно эту печь повесить на стену. Соответственно, выход дымохода предусмотрен как вверх, так и сзади. Несколько слов еще по задней части печи. В общем-то, этим она и уникальна. Здесь вот видны отверстия под крепление, которое идет в комплекте для настенной установки печки. И здесь виден подвод воздуха извне, как я уже говорил, сотого диаметра. И самое главное, чтобы она не передавала жар, который от сгорания дров происходит, то есть на заднюю стенку, то есть чтобы не было очень горячей задняя стенка. Помимо того, что она футирована шамотным кирпичом, сама топка, здесь еще на задней панели, вот на этой вот части, установлены вермикулитовые плиты. То есть здесь получается двойная защита. То есть топка, потом воздушная прослойка, потом вермикулитовая плита, и только потом уже, скажем, ваша стена или стена помещения, где она будет устанавливаться. Также эта печь может агрегатироваться, вот как этот вариант, с такой подставкой. Она там стоит в районе 200 рублей белорусских. То есть вы можете ее тогда установить на пол. И эта подставка, она является дровником. Ну вот как здесь. Печь угловая. Стекло, в общем-то, и дверца может переставляться. То есть в комплекте идет сразу с завода либо правое открывание, как здесь, либо левое. То есть в комплекте идет даже ручка. Соответственно, вы можете эту ручку демонтировать, поставить новую с левой стороны. И даже вот эта вот регулировка колосниковая, какая является, в общем-то, даже и системой чистое стекло, то есть регулировкой, она переставляется тоже с правой стороны на левую. Топка здесь небольшая, то есть мощность печи 6 киловатт, но это в принципе не мешает помещать здесь полено. Вот эта 30-очка у нас, то есть в принципе без проблем можно разместить, достаточно такой небольшой костер сделать. Вот. И место она занимает, конечно, минимум, если, например, установить ее настенно. То есть, если у вас шахта, например, загильзована, то есть выход дымохода можно предусмотреть прямо в шахту, то можно повесить на какой-то такой определенно удобной высоте, там, скажем, метр от пола, либо меньше, и созерцать вот красоту огня, сидя, скажем, на диване в комнате отдыха. Диаметры дымохода, в принципе, стандартные, 150-е. Выход, есть подсоединение для внешнего воздуха, то есть подачи воздуха извне, диаметром 100 миллиметров. На высоте от пола она расположена на высоте 34 сантиметра, выход заднего дымохода на высоте 85. Так что вот такая печь уникальная в своем роде, потому что редко можно встретить именно такой дизайн, именно такое решение. В печке есть вторичный дожик, то есть печь разрабатывалась в принципе для рынка Европы. Вот. Сейчас на Европу Метабел особо печей не вставляет, поэтому вот у нас появилась в магазинах такая модель. Приходите к нам в салон Алибегова 12Б. Можно посмотреть, потрогать, примериться, подскажем, расскажем, какая печь камин вам подходит. Ну и выберем, поможем определиться
До встречи. Всего доброго.